О предательстве Малахова гудит вся страна. Терпение публики лопнуло. Андрея Малахова смело можно назвать ветераном отечественного телевидения. На экране популярный ведущий блистает с 90-х годов, на его счету десятки различных программ. Однако последние пару десятилетий Малахов погряз в обсуждении сплетен и грязных подробностей из жизни знаменитостей и простых людей. Многие зрители отвернулись от звезды, у которой, кажется, отсутствуют моральные принципы. Кумира миллионов обвиняют в стремлении идти по головам ради рейтингов. К хору недовольных присоединилась и Мария Шукшина, дочь выдающегося советского писателя и режиссера. Шукшина давно точит зуб на Андрея Малахова, все из-за скандальных выпусков, на которых обсуждалась судьба внука известной артистки. Мария Васильевна считает, что в нынешние непростые времена на ТВ нет места шутовству, поэтому актриса призвала заменить Малахова на певицу Юлию Чичерину. Андрей Малахов родился 11 января 1972 года в городе Апатиты Мурманской области. Его отец, геофизик Николай Малахов, изучал ископаемые на Кольском полуострове. Его мать Людмила Малахова работала воспитателем и заведующей в детском саду в Апатитах. Андрей рос единственным ребенком в семье. Дальние родственники журналиста по линии отца проживают в Саудовской Аравии, Судане, Йемене, Азербайджане, а по материнской линии в Соединенных Штатах, Мексике и Бразилии. Телеведущий учился в Апатитской школе номер 6 в одном классе с Евгением Рудиным, сегодня известным как диджей Грув. Учебное заведение Малахов окончил с серебряной медалью, также в школьные годы он получил музыкальное образование по классу скрипки. По словам журналиста, уже во время обучения в музыкальной школе он понял, что ему больше нравится вести концерты, а не выступать на них. Быстро сообразив, что Давид Ойстрах во мне не проснется, на показательных выступлениях я с большим удовольствием не играл, а объявлял участников. Нравилось мне это еще и потому, что на афишах с таким концертом моя фамилия обычно печаталась более крупным шрифтом, чем фамилии тех моих сверстников, кто старательно водил смычком или нажимал на клавишах, вспоминал шоумен. После школы он приехал в Москву и, успешно сдав экзамены в Московский государственный университет МГУ имени Ломоносова, был зачислен на факультет журналистики. Во время учебы в ВУЗе Малахов проходил практику в отделе культуры газеты «Московские новости», был автором и ведущим программы «Стиль» на радио «Максимум».